Как-то ночкою весенний раз пошел я налево. Кстати, эта песенка, песенка про палево. Началась она с того, что ехал в гости к Машке я, а в конце вас ждет куплет про увечья тяжкие. Я женат не первый год, знаю я все правила, чтобы налево поход проходил без палева. Много женщин покорил я, налетая вихрем, и среди друзей прослыл знатным мегапихарем. Я супруге ловко втер миф о совещании, мол, приехал к нам партнер из далекой Дании, хочет подписать контракт на сумму несусветную. В общем, ждать меня обратно ночью не советую. Оп! Эй! Эх! Опа! В общем, ждать меня обратно очень не советую. Я умею доставлять бабам наслаждение. Машка счастлива была, словно в день рождения. И когда в пупок я Машкин воск со свечки наливал, я и знать не мог, что эта песенка про палево. Я в изменах никогда не бывал замеченным. Заметаю я следы с ловкостью разведчика. Против происков жены знаю технологии. Были все применены мною по дороге к ней. С пиджака в подъезде снял я волосья Машкины. Те, что были в рыжий цвет, палевно покрашены. СМС-ки постирал, звонки все поудаливал. Но не превратилась песня в песню, не пропалево. Дверь открыв столбом, я встал, не сходя с порога. На моей жене лежал наш сосед Серега. Прекратил ее в матрас он ритмично вдавливать. Повернулся и сказал: блин, вот это палево. Оп! Эй! Эх! Опа! И сказал: привет, сосед, блин, вот это палево. В изумлении стоял я, застыв как вкопанный. А Серега ждать не стал, тоже видно опытный. От удара табуретом потерял дар речи я. Вот обещанный куплет про тяжкие увечья. Оп! Эй! Эх! Хоба! Обещал и вот куплет про тяжкие увечья. Так что помните, ребята, отправляясь налево, что опасность, вероятно, палево зеркального. Люди все вокруг гулять идут в сады весенние, а у меня супруга и мозга сотрясение. Оп! Эй! Эх! Хоба! А у меня супруги нет и мозга сотрясение. Оп! Эй! Эх! Хоба! Буду новую искать, как пройду лечение.